Динайлович, по нашей информации несколько дней назад на днях начальника отдела торговли задержали по подозрению в получении взятки. Насколько эта информация соответствует действительности? Что вы можете по этому поводу сказать? На самом деле позавчера в Дарницкую администрацию пришел сотрудник Дарницкого Б с информацией про то, что начальника отдела торговли задержали, минуты, пожалуйста, хорошо, задержали э, за взятку, да, за вмогательство взятки. И э, по информации сотрудника удобства э, взятку он требовал за размещение машин, торговых точек во время ярмарки, которая проводится на, на улице Ивутской данной администрации. Все остальное это надо спрашивать у милиции, да, то есть, чтобы задавать им вопросы, какой, ну то есть что, в каком размере, каким образом и так далее. Какая сумма взятки вы не знаете. Скажите, пожалуйста, а этот начальник отдела торговли это новый человек, он пришел с вами в команде или был до этого? Начальник отдела торговли Вашкиба, он принимался на работу в прошлом главой администрации. И сейчас уже по информации предпринимателей, которые узнав о том, что он арестован, сказали о том, что это было не в первый раз. Да, и на самом деле все ждали, э, на самом деле, когда будет уволен начальник этого э, торгового отдела, но за неделю уволить всех, да, то есть как бы, тех, кто причастен э, к каким-то коррупционным делам 2010-2014 год, просто невозможно. Поэтому вот, э, в этом отношении милиция помогает. Скажите, пожалуйста, вы уже две недели на должности. Народ требует э, изменений. Народ требует иллюстрации, народ требует увольнений, насколько э, мы знаем, кого вы уволили э, и кого планируете уволить в ближайшее время и собираетесь ли э, динамизировать эти процессы?? В данный момент подписано заявление про э, за угоду и старин между про звильными старин между мной и начальником управления образования. Тимченко Сергей Михайлович. Он в данный момент находится в отпуске по выходу из отпуска 22 апреля. Он будет уволен да, по согласованию с КМД. Подписано такое же заявление с просьбой уволить ее со Штукова, Это заступник руководителя управления образования. Так совпало, ушла на пенсию Салон Вера Григорьевна, э, заступной головы администрации. Она была все это время. Э, склав свои полноважения перед вновь призначенным головой Даринской администрации, заступной головы Кузьменко Анатолий Михайлович. И в данный момент он находится в отпуске. Его заявление похоже да, с и будет, будет, будет погоджувати его звільнення с главой КМДА. Уволен начальник внутреннего отдела внутренней политики Анатолий Мерзинюк с 17 числа тоже заявление подписано. На данный момент пока это все. Дело в том, что Несмотря на то, что есть еще начальники отделов управления которые, коммунальных предприятий, которых, скорее всего, необходимо будет увольнять, этот процесс не может быть очень быстрым, потому что процесс приема новых руководителей он требует за собой достаточно много времени. Если кого-то как-то увольнять, надо четко понимать, что данное направление останется без руководителя минимум на месяц-полтора, потому что есть вопросы согласования, да, есть вопросы э, проверок всевозможных. Поэтому это будет все происходить поэтапно. И на самом деле тех людей, которые участвовали в разных коррупционных схемах, в антимайданах и так далее, их необходимо будет увольнять и набирать новых, Честных сотрудников государственных служащих. Спасибо большое.